Прокуратура открыла уголовное дело, э, полиция опять на расследование, и вот это у нас до сих пор продолжается, то есть идет до расследования, расследование. Ну, в общем, сколько час Ну, мы подали тогда, мы ее уволили с 1 августа, и где-то в сентябре, наверное, я точно не помню документы 24-го года? 24-го года. 23-го 23 урока, то, то уже два урока. Да, 23-го года вот это у нас идет mm -hmm. такая канитель. Последнее, что было расследование полиции, они, и там, значит, пишет полиция о том, что она не отдает нам документы, потому что она на нас обиделась. Только непонятно за что. То, что мы ее уволили, и не доверили и дальше вести наши дома. Вот. Mm -hmm. Ну, одним словом, мы от нее сейчас что требуем? Она там говорит, что она на нас не то, чтобы мы у нее просили еще и прощения. Только за что? Если, например, она в августе месяце 24 года, когда я спросила, когда будут документы, она руку протянула. Я, естественно, написала заявление в полицию. Полиция с ней проработала, дали мне ответ, что это прекратится. А тут она уже заявляет, что Її -то У мене Факт є вже. То ви, я хочу зрозуміти, як це склалося. Ви зібрали людей і ви зробили нові установчі збори, да, і да. вас обрали головою ОСББ, її ну, означало, зняли. Люди да. були незадоволені. Тобто, Ой, ну, вибачення просити нема за що, тому що більшістю обрали вас правильно, О. згідно закону. Ну, Да, в принципе, я на сегодняшний день, кто был у нас сначала, после нее Костя Подгорный, он потом по собственному желанию ушел, потому что он по семейным обстоятельствам, и пришлось, в общем, мне, потому что я член правления, ну и членов правления выбирается председатель. Ну, так вот и получилось. То есть документы, два рока на будинок вы не можете... Да, конечно, не можем не получить.